Добрый день, я Эльза Рафисовна. Мы продолжаем серию самомассажей на дому. Сегодняшняя наша тема – как избавиться от храпа. Что такое храп? Храпим мы обычно ночью, во сне. Храп появляется за счет обвисания верхнего неба. Верхнее небо у нас находится, как вы знаете, над языком. Вот это десна и дальше переходящая часть, это называется верхнее небо. Когда оно обвисает, это приводит к храпу. Сильное его обвисание приводит уже к апное, то есть к удушью. Как это избежать? Рассмотрим сегодня немножко мы физкультуру. Вот это вот на разрезе прекрасно видно. Вот это верхнее небо, которое находится над языком. Это носовая часть, это идет ротовая часть. Так, вот оно нормальное состояние, когда воздух проходит через нос и через рот проходит, голубым нарисовано. Когда верхнее небо немножко обвисшее, да, воздух проходит через нос, но через рот ему трудно проходить, поэтому получается храп. Мы не можем выдохнуть, за счет этого храп у нас выходит. Когда сильно обвисшее верхнее небо, затрудненное уже и носовое дыхание, и ротовое дыхание, что приводит к апное или к удушью. Сегодня мы с вами рассмотрим несколько физкультур, несколько упражнений физкультуры, которые можно применить при храпе. Проделывая такие упражнения несколько раз в день, вы почувствуете, что вам стало легче. Первое упражнение. Надуваем щеку попеременно одну, потом другую. Надуваем воздух. Проделываем несколько раз. Следующее упражнение. Берем кулачок, ставим его на нижнюю челюсть и нижнюю челюсть двигаем туда-обратно, то есть назад, вперед. Следующее упражнение. Языком достаем подбородок. Насколько это возможно. И еще одно упражнение, которое надо проделывать дольше, чем эти упражнения. Напрягаем верхнее небо и произносим букву И. У нас не получится чисто буквы И. У нас получится И и И смешанное. И. Примерно вот такой воздух у вас должен выходить. И. То есть напрягаются все мышцы гортани. Посмотрите. И. Проделывая эти упражнения несколько раз в день, вы почувствуете разницу. На этом сегодняшнее занятие закончено. Будьте здоровы, до свидания.